Каждый раз мы смотрим и думаем, как это круто, и самооценка повышается своя. Да, за счет камина, почему бы и нет. И самое главное, что он действительно добавляет, как я и сказал, да, сток романтики, сток вечеру, просто когда горит 4 полежка. Поэтому однозначно делайте, если есть лишний лямчик, и дальше, да, надо точно начинать делать камин, потому что это в конце получается крутое произведение, которое как бы, даже если ты будешь 15 лет жить в этом доме, пусть 15 лет тебя радует твое творение. Вот что я могу сказать.